Сегодняшняя наша поездочка на Анталовецкую поляну. Мы поднимаемся из Уферда через села Сигановцы, Стрыпа, Ярок. Дальше едем к Анталовецкой, Яродской вышке. Там у нас небольшая пауза, набираем воды. И едем по лесным дорожкам на поляну. Людей сегодня собралось тоже немало, не меньше. 12, по 13 человек. То есть очень интересно опять будет все. Дальше увидим, что будет дальше. первой нашей точки остановки. Сразу под Иродской вышкой телевизионной находится большой родничок с очень хорошей, вкусной, холодной водой. Сейчас вот по этой дорожке, которая сзади меня, мы будем уходить в сторону Антоловецкой поляны. Расстояние не такое, что даже большое, но подъемчик небольшой будет. Вот маршрут выходного дня на МВД. Его Такая небольшая ремарочка на подъеме. Мы нашли ежевику, в яблоки. Конечно же, воспользовались этим. Очень вкусная ежевика. Яблоки немножко взяли с собой. Ну сейчас будем ехать дальше. не, нет, я видео снимаю. Мир. Не на труд. Май! Не, Юль! О, май! Я, я, Вот мы поднялись на поляну Яродский Дил. Это такая сопутствующая, можно сказать, полянка между Толовецкой и местом, откуда мы поднимались. Сейчас я немножко поднимаю, покажу. Тут очень классно. Вот поднялись на Толовецкую поляну. Что? Все пошло. О! Что думаешь? Ты посмотри О, на велосипед. Окей, ну, и сними. Ну, снимем колесо сними. Сейчас. Сними ему колесо. Лучше все Немножко грязи было. Вот ты заехал. Вот поднялись а на туловецкую поляну. Высота ее 960 метров над уровнем моря. Да, метров на 500. Меньше, чем полонина. Которую мы уже в этом сезоне ездили 3 или 4 раза Что интересно я тут первый раз это последние 25 лет раньше был Сегодня еще планируем посетить пещеры недалеко которые здесь находятся Есть скала Может быть на нее успеем еще будем двигать домой масштабы этой поляны специально отъехал в дальнюю точку в заднем плане можно было ее просмотреть интересный факт в 83 году в 1983 году во время учений на Узберовском полигоне на этой поляне разбилось два военных летчика которые управляли истребителями Су-17 вот произошла такая трагедия мы даже можем видеть сравнивать масштабы военных учений которые были в 83 году и дальше и в нынешнее время то есть раньше даже у нас здесь привлекали авиацию сейчас у нас такого нету естественно поляна находится можно сказать кратер потухшего вулкана то есть это чисто вулканического происхождения. Можно, конечно, еще очень много интересного рассказать, естественно, если знать. Это единственное, что я сейчас на этот момент знаю об этой поляне. Если будут какие-то еще интересные факты, вы их можете найти в ссылочке снизу под этой видеозаписью. Что ж, едем дальше. Вот сейчас мы в пещере сенаторий. Сейчас из пещеры выйдет пещерный человек. Все наблюдаем за пещерным человеком. Вот он! Забрались мы на Соколиные скалы. Перед этим спустились в пещеру Санаторий. Сейчас на вершине скалы. Надо немножко спуститься. Но каких-то Целых съемок там делать не, не хочу и не собираюсь. Высота большая, тут около 40 метров. Минимум это скала. Снизу открывается классный вид. А сейчас будем спускаться, наверное, через Симер. Тут вниз, ну ехать домой уже по трассе наверное, через Перечень.